よかったね。 магилев Подольского. Экипаж приступил к выполнению поставленной ему задачи. Обратите внимание, слева от смотровой площадки осуществляют мероприятие по усилению государства границы на Пограничники используют технические возможности. Группировку. группировки. Да, средств возможности сил при задача на проведение разведки района чрезвычайной ситуации и при выявлении по должны пресекаться. Тем самым обеспечивается безопасность работы глав средств и граница манер на воде. Обратите внимание, слева смотрел на спасательной операции на суши. Дают Скоростные катераны воздушные подушки номер 700

Медицинский пункт, место временного сбора пострадавших При выборе места размещения этих элементов обязательно учитывается Это климатические и погодные условия Включение исключение негативного влияния чрезвычайной ситуации На медицинскую эвакуацию тяжело травмированного пострадавшего стационарно-медицинское учреждение Спасателями выбрано место, пригодное для приземления вертолета Это площадка в 100 метрах справа сзади от смотровой площадки учений чрезвычайные ситуации. Основу сил специального отряда составляют специальные самолеты Ан-32П, Ан-30, Ан-26. Для пострадавших, которым необходима доброчебная помощь, с последующим оказанием квалифицированной медицинской помощи и проведением реабилитационных мероприятий. Обнаружено большое количество пострадавших, отрезанных палатками и водами. Подавляющее большинство из них находится в мокрой одежде. При таких погодных условиях существует угроза обнаружен в автомобиле. автомобиль. Силами водолаза и На борту автомобиля 145 человек. гидрокоптер. Сознавшего автомобиля. Деблокирование его дверей. В ходе проведения аварийно-спасательных работ водолазами и спасателями обнаружено тело погибшего водителя. Делать, естественно, будет их дело. Для проведения следственных действий. Тупо ну, пребывает в если... течение 6-6 сделка... минут. Даю информационную справку. Моторные лодки, при сравнительно небольших размерах, имеют грузоподъемность до 400 с постоянно изменяющимися уровнями воды. Пузырейку что позволяет спасать во время спасательных работ и эвакуации, что подтверждается многолетней практикой их применения в ситуации являются психологическая поддержка потерпевших, оказание экстренной психологической помощи, работа со свидетелями с целью предотвращения паники. Психологи Государственной службы по чрезвычайным ситуациям работают с потерпевшими на сортировочной площадке в районе серого и зеленого пола. На выполнение проведения спасательных ориентировочной площадке продолжаются проведение работ с сотрудниками Государственной службы медицины катастроф. и по медицинским показаниям от конструкции потроса пострадавшим зайти на борт плавающего транспортера и организовать правильную шмарковку при выполнении спасательных работ. Экипаж плавающего транспортера осуществляет главный подход к рабочему объекту, производится причаливание, командир экипажа принимает Решение на проведение посадки пострадавших на палубу транспортера. всех людей, находящихся на данном плавучем объекте. Посадка на палубу совершена, плавающий транспортер начинает движение в сторону берега. Пострадавших и потерпевших, места временного пребывания, а также... thank <sighs> you которые который сразу же помогает спасателям и медицинским работникам транспортера. Пострадавших доставляют на стартировочную площадку. Людей по медицинским показаниям, не имеющих травм, направляют на автобусы, которые